Игровой проект на прохождение Cursed Mill. История о локальной церкви в нереальной глуши. Мы здесь не священник, а мальчик на побегушках. Сюжет крутится вокруг пропажи детей-беспризорников, которых церковь берет под свое крыло. Но с каждым днем атмосфера будет накаляться. Наша задача докопаться до истины, которую нам не следует знать. Поставьте лайк, подпишитесь на канал и напишите осмысленный комментарий. Таким образом, YouTube сильно продвинет мое видео. И вам начнется попадаться большое количество видеороликов с моего канала. Мы будем разгадывать страшные тайны этой церкви уже сейчас. Приятного просмотра. Я прибыл на место. Меня встретил священник Гэвин. Энтузиазма у него хоть отбавляй. Добро пожаловать. Управлять церковью в одиночку сложно. Твоя помощь кстати. Пошли, я все покажу. Это исповедальня. Здесь у нас нету секретов и осуждений. Ты когда-нибудь исповедовался до этого? Да, но это был не самый приятный опыт. Ох, ладно, возможно у меня получится поменять твое мнение. Мы можем попробовать это позже. Теперь давай я покажу тебе комнату для персонала. Священник Гавин показал картину, где он и его отец вместе. Он был предыдущим владельцем этой церкви. Он скончался в связи со странным инцидентом с прошлым помощником. Он внезапно сошел с ума. Это комната, в которой мы будем жить. Из диалога узнаем, что позже прибудут еще несколько сирот, которые тоже останутся здесь. Им негде было остаться, поэтому церковь предложила им безопасное место. Святой Отец показал мне, где находится могила его отца. Мы отдаем честь его отцу, и на этом наш тур по церкви заканчивается. Первым делом мы должны занести наш багаж в комнату. На пути я встречаю местного садовника Грахама. Наш небольшой диалог сводится к тому, что Грахам рад нас видеть и надеется, что мы не закончим так же, как и предыдущий помощник. Он не хочет пугать нас всякими историями, поэтому он прощается с нами и показывает, где находится багаж. Мы находим его около ворот. Спустя некоторое время я осмыслил планировку здания и смог найти место, где можно расположить мои вещи. После долгой дороги и всех представлений я захотел немного отдохнуть. Дневной сон никому не помешает. Я вижу, ты немного задремал. Ну хорошо, что ты проснулся. Мне нужна твоя помощь. Вскоре прибудут сироты, и мне нужно кое-что подготовить. Но я не могу найти папку с файлами, которые мне прислали из детского дома. Я поищу их для вас. Первым делом я пошел в офис священника. Если документы есть в церкви, то они должны быть где-то здесь. Мы находим документы в третьей полке в его рабочем столе. Если я буду выполнять такие поручения, то это самая легкая работа в мире. Но можно ли это назвать работой вообще? Мне за это не платят, я здесь на началах помощника. На моменте этих размышлений я встретил отца Гавина. Он стоял перед могилой своего отца. Вы нашли их, замечательно. Дети могут прибыть в любой момент. Если бы вы их встретили, то это было бы замечательно. Нет проблем. Сделайте это, я подготовлю кое-что еще. Дети должны быть очень голодны. Дети и правда уже здесь. Здесь произошел небольшой смолток, который в общей истории не очень интересен, поэтому пройдем дальше. Мы провели детей в спальную комнату, и теперь нам требуется приготовить немного еды. Это было проще простого, я просто подавал мясо, а священник жарил его. По итогу еда была готова, и мне осталось только отнести ее. Детям должно хватить. Тут в том числе мясо и на меня. Я не голоден, и поэтому лег спать. Я проснулся посреди ночи, но на это не было никакой причины. Я решил немного побродить по округе, чтобы посмотреть, чем занимаются сейчас местные. Я обнаружил садовника на улице, который что-то искал на земле. Ему тоже не спится, как и нам. Поэтому он решил немного поработать. Ему как раз таки нужны перчатки для работы, которые лежат на складе. Мы ему можем помочь с этим. Внутри было очень темно, практически ничего не видно. Здесь были рабочие инструменты и я по итогу в полной тьме смог найти перчатки. Но кто-то захлопнул дверь и начал ходить вокруг этого склада. Так дверь еще и закрыта. Но на улице же явно никого не было, кроме садовника. Что он вытворяет? Что случилось? Я услышал, как что-то захлопнулось. Склад был закрыт, когда я подошел сюда. Зачем ты это сделал? Не вытворяй такую дичь еще раз. Успокойся, ты просто устал, тебе нужно немного поспать. Я хотел вернуться назад, но услышал какой-то странный звук. Это похоже на детский плач? Какого хрена здесь происходит? Я быстро иду в церковь, чтобы найти его источник. Звук доносится из комнаты, где погребен отец священника. Ты поздно встал, что-то не так? Я услышал, как кто-то плакал. Плакал? По ночам здесь могут быть странные звуки. Ветер приносит их. Тебе следует вернуться в кровать. Завтра будет очень долгий день. В погребальной комнате и правда никого не было. Это очень странно. Я решил проверить, в порядке ли дети. Может, с кем-то что-то случилось. И, к моему удивлению, одного ребенка и правда не было. Не хватало одного мальчика. Я начал судорожно его искать. Может, я не досчитался, но его не было по-настоящему. Ладно, возможно, это все какое-то большое недоразумение. Когда-нибудь я разберусь, что здесь происходит. На следующее утро я никого не обнаружил. Наверное, сейчас происходит утренняя молитва. Мы же находимся в церкви. Произошедшее вчера не должно меня тревожить.
Такие плохие вещи не могут происходить в церкви, ведь так? Отец Гавин находится в своем кабинете. «Доброе утро, мне нужна твоя помощь, у меня есть записка для Грахама, садовника. Можешь ее отнести, он должен быть где-то на территории церкви. Давайте поговорим насчет прошлой ночи. Тебе не о чем волноваться. Попробуй сфокусироваться на сегодняшнем дне. Отец ушел от ответа. На это есть только две причины. Он что-то скрывает, либо ничего не произошло. За правду. Я нашел детей в общем зале. Эллиот говорит, что он не вернется. Отец Гавин поговорил с ним прошлой ночью. Он сказал, что Томасу нужна помощь. Остальные дети больше ничего не слышали. Значит, мои догадки верны. Грахам закрыл меня, тот, что садовник, и в это время отец Гавин забрал Томаса. Стоит только один вопрос. Куда? Здесь нету много мест, где его можно было бы спрятать, либо я не могу вспомнить таких. Грахама я нахожу за зданием церкви. Я дал ему записку, и нам подкинули работку. Будем отрабатывать за садовника. На монтаже я это вырезал, но в игре это был адский труд. Не знаю, зачем такую адскую работу делают в играх, зато вам не придется на это смотреть. Если вы еще не поставили лайк, то вы можете это сделать прямо сейчас за мои старания. Спасибо. Я закончил работу. Возвращаюсь к Гавину, чтобы рассказать об этом. Он похвалил нашу работу и предложил сходить в исповедальню. Я хотел спросить его о Томасе, но отец ответил, что все разговоры будут в исповедальне. Я все же общаюсь со святым отцом. Добро пожаловать. Сделай вдох. Нам некуда спешить. Расскажи, как ты себя чувствуешь сегодня. Я очень устал, босс. Это понятно. Иногда мысли о новом доме могут сильно занимать мысли. Через некоторое время станет лучше. Я упоминал своего отца ранее. Он был очень предан этой церкви. Это значило для него все. Он захоронен в церкви? Да, он больше не с нами. Но преданность не так-то просто исчезает. Некоторые люди оставляют чуть больше, чем воспоминания. Они оставляют ответственность. Важно защитить детей от подобных трудностей. Они не должны переносить такие трудности жизни. Не здесь. С Томасом все хорошо? Да, он не хотел оставаться с нами, были приняты меры. Такое иногда случается, другое место подошло ему лучше. Нет нужды волноваться, этого достаточно на сегодня. Давай продолжим другой день, время кушать, дети должны быть голодны. Я уже подготовил еду, она находится в твоей спальне на столе. Убедись, что дети вкусно поели. Никто же из нас не поверил ни единому слову этого священника, верно? Он скрыл абсолютно все о нас. Уже скоро я выясню, что произошло. Мы вкусно поели, дети были довольны. Я хотел пойти спать, но услышал странную молитву священника. Она сводилась к следующему. Гавин удивлен, что все происходит не так, как договаривались, ведь намерения и слова были правильными. Также наш главный герой подслушал то, чего не следовало, то есть плач в церкви. Теперь что-то всегда очень голодное, что-то или кто-то находится в подвале. Также меня зацепила еще одна фраза «Я не дам ему голодать». Я подошел к нему, чтобы сообщить о своих намерениях пойти спать. Спрашивать, о чем он говорил, я не решился, а вдруг я просто не проснусь одним утром. После такого вопроса. На следующее утро я крепко выспался. Это было отличное утро. Я пошел проверить обстановку в церкви. На мое удивление, я встретил только одного ребенка. А где, собственно говоря, Лили и Эллиот? Священник забрал их. Он забрал их. Теперь я снова одна. Комната Гавина оказалась пуста. Я хотел спросить его, что происходит. Но это шанс посетить подвал, узнать, что там. Люк в подвал не подавался, кажется, он закрыт на ключ. По какому-то случаю Гавин не взял ключ от подвала с собой. Я нашел его в полке. Я даже не успел среагировать, как Гавин забежал в комнату. Он предупредил меня, чтобы я больше никогда не заходил в эту комнату, если здесь никого нету. Видно, как сильно он волновался, когда говорил это. Я решил, что поговорить с садовником – это хорошая идея, а вдруг он знает чуть больше, чем я. Мне нужна вся информация перед тем, как спускаться в подвал. Это произойдет сегодня ночью. Я сообщил ему, что нашел ключ от подвала и собираюсь спускаться вниз. Он рассказал, что однажды был там, но более подробностей не дал. Грахам вручил мне какую-то колбу с непонятной жидкостью и удалился на склад. Мой план прост. Я должен дождаться, пока Гавин уснет, и спуститься вниз. Я проснулся посреди ночи. Гавин крепко спит. Но перед этим я предупредил девочку, что я сейчас намерен делать. Я попросил ее спрятаться. Сейчас мы узнаем, что находится в подвале. Я ожидал увидеть все, но не это. Здесь находится огромная гора мяса, и также здесь какая-то пентаграмма. На столе лежит записка «Исповедь Гавина». Я начинаю ее читать. Наша еда закончилась, пожертвования сократились, и отец каждым днем слабеет. Он говорит мне, что вера все обеспечит, но голод не слышит молитв. Я слышу, как он страдает по ночам. Я не могу позволить ему смотреть в пустоту. Я обнаружил старинный текст, спрятанный под церковью. Запретный язык, предупреждение о котором я предпочел игнорировать. Речь идет о ритуале, который обещает избавить от чувства голода навсегда. Завтра мы это исполним. Это сработало. Символы выжгли на полу, свечи погасли, а комната наполнилась мясом. Больше, чем нам когда-либо могло понадобиться. Мы смеялись. На мгновение мне показалось, что мы спасены. Что-то не так.
Отец не может это есть, каждый укус вызывает у него тошноту. Его голод только усиливается. Этот ритуал обернулся против самих себя, приведя к греху чревоугодия. Цена была не только мясо. Мы нашли решение. Теперь отец питается исключительно человеческим мясом. Я спрятал его в укромном, безопасном месте, он по-прежнему мой отец. Люди приходят в эту церковь в поисках убежища и прощения, и если мне придется скормить их ему, чтобы он мог жить, тогда я обязательно позабочусь о том, чтобы они пришли. Пусть Бог простит меня за то, что мне предстоит продолжить делать. Гэвин. Отца Гэвина уже не было. Я знаю, где он может быть. Его отец жив и находится в тайном помещении. Это его могила. Там каким-то образом спрятан люк. Мы должны спуститься туда. Я кратко опишу финальный диалог. Отец Гавин оправдывался за свои грехи больше перед собой, чем перед главным героем, но это все были жалкие оправдания. Его грех нельзя принять и одобрять, поэтому я завершу это. Я кинул склянку с какой-то жидкостью в его отца, и он начал умирать прямо на моих глазах. Я начал убегать. Ты убил его. Ты не уйдешь. Иди сюда. Но я легко успел скрыться от него. На этом история заканчивается.